мы, получается, нашли две покрышки, потому что мест не было, где нас расположить. Вот тут, за вот этой вот колонной. Мы тут поставили две покрышки и два дня на них ночевали. Потом на второй этаж. Вот тут, получается. Вот тут в коридорчике вот этом мы, получается, с товарищем расположились. Он возле вот этой стенки, а я возле вот этой. На тот момент уже администрация дала добро по поводу местных кресел в самом театре уже внутри концертного зала. Чтобы можно ломать эти сиденья, делать себе какие-то лежаки. Вот мы, получается сделали, скажем так, набрали себе этих ресурсов вот тут и вот тут у нас получается были лежаки сделаны. Мы когда только приехали, мы посидели 40 минут, и вышел один из работников самого театра. Он говорит: ну, что нужны ребята, молодые, как бы и сознательные, скажем так. Чтобы следить за порядком, потому что бывали такие ребята, которые просто заходили в драмтеатр, просто могли пройтись, там, украсть телефон, украсть сумку или еще что-то. Mm -hmm. И вот чтобы за вот этим всем смотреть. Мы назывались как бы как охрана. Хотя я так и не понял, почему охрана. Мы по большей части как наблюдатели были, которые следили просто за порядком. Нас вызвалось там порядка человек 20. То есть в драмтеатре сидело 3200, волонтери 20 охрану. Я не знаю, сколько было вот на вот этой кухне, на полевой кухне там человек 8-10, ну человек 40, 40 где-то 50 работало со всего драмтеатра, то есть мы иногда работали, то есть просто меняли друг mm -hmm. друга, посредством этого как бы и, и спасались. В начале определения у нас был серый скотч на рукаве, чтобы люди знали, ну, кто из волонтеров, чтобы можно было подойти и обратиться. И получается... Потом сделали так, что те, кто работает там на кухне, и кто занимается расселением, у тех одна, а те, кто в охране, у тех было две полоски. А мы тогда не знали, что сепаратисты тоже с такими повязками ходят. Когда уже узнали, что вот так, что с этой повязкой лучше не ходить, потому что можно и пулю поймать, э, взяли просто с гардероба номерки и повешали себе вот так на куртке, чтобы они висели. И тоже один номерок это там полевая кухня или еще кто-то. Два номерка это те, кто из охраны. Хм, была один раз ситуация, когда один мужчина напился, ходил, кричал. И когда мы его пытались успокоить, он начал на нас проявлять агрессию. У нас как бы сразу была такая установка: что если происходит какая-то конфликтная ситуация, то надо сразу звать старшего. Старший приходит, то есть пытается объяснить, нормально по-человечески, как бы не шуми, у нас ну, установленный режим что в 10 часов у нас отбой, то есть шуметь нельзя. И он, получается, полез на старшего с кулаками. Ну и проиграл. Он говорит, все, я все понял, я все понял. И опять встает, и опять начинает лезть, и опять получает по голове, и опять падает. И вот вроде бы он уже успокоился, все остыл, а там у нас внизу стояла белизна, он разворачивает эту белизну и облил белизной. И вот одному парню в глаза попало, одному вообще в рот залетело. И это был один единственный случай, когда вот прям действительно дошло до драки, то есть и мы, мы человека выгнали в пол второго ночи на улицу. Тут записывали людей. Поставили трех девочек, они сделали журнал там, все в алфавитном порядке. Тут выдавали печенье, тут кипяток. Но это тоже там, оно как-то менялось. Но ну это вообще был гардероб раньше, да. Угу. То есть вот был тут и напротив. Но именно из этого сделали раздачу и перепись тех, кто находился внутри. Угу. Вот тут стоял стол. Сюда? Или ближе? И ближе к стенке. Сюда, да? Угу. Вот вот так, да. То есть и ближе к стенке, то есть туда мы ставили, девчонки там набирали и уже выдавали людям. Были мусорные контейнеры, где сжигали мусор, потому что надо же было его хоть как-то утилизировать, mm -hmm. куда-то девать. Чуть-чуть ближе к аллейке, yeah. есть тут, на брусчатке на самой, yeah. вот, да, от, начиная от угла и вот так вот вдоль, это было все под мусор сделано. Там стояли железные бочки, я не помню, 4 или, или 5 штук, рядышком был мусор, который не утилизировали, то есть просто там собирались кучи. Стояли с парнем по имени Максим на входе. Потом, получается, меня поменял валид, а я уже начал то, ли, то бегать окнами заниматься, то иногда в полевой кухне помогал. Ну, то есть, ну я же говорю, оно, оно там все время было в хаотичном порядке. То есть кто где успевал, тот туда и, как бы и пристраивался. Было всего лишь три человека, кто окнами занимался. То есть там ребята просто физически понимали, что они не успеют сделать все до вечера. То есть она даже было. И вот как бы я подключился, и там еще пару ребят подключилось. Я вот как раз в этот момент стоял, размышлял, заколачивать окна или, или в туалет сходить. То есть у меня уже там лежали гвозди, лежал молоток. И вот просто что, стал, задумался. И вот в этот момент все произошло. Было ощущение, как будто завибрировали все органы в организме. Как насквозь звук проходит, то есть я не знаю, как это объяснить. Что все что повылетало, случилось? все повылетало, то есть повылетало. Повылетало внутрь, в комнату да, да. или в наружную на... Все повылетало все в комнату. Это я потом только уже где-то минут через 10 узнал, что попали именно в драмтеатр. Я думал, mm -hmm. где-то рядом, где-то вот, где вот со стороны полевой кухни стреляли. упал снаряд а это именно вот прям в здание попало. Нас трое было, да. получается, я, Оля и ее мама. Елена Анатольевна лежала на кровати, и Оля где-то вот тут э, рядом стояла. Я ее попытался отодвинуть ближе к столу, то есть к колонне, чтобы хоть какая-то была защита, потому что думаю, ну мало ли, вдруг второй прилет. Получается, вот эта часть стены упала, то есть... Вот если бы вот эту линию перенести, то есть получается, она ну, целиком секция упала. И то же самое произошло в той комнате, где я ночевал. Да. То есть эти стены сразу завалились? Ну, это чё, я помню, как какая-то женщина там за закричала. Именно с улицы было слышно, mm. то есть это, я так понимаю, из тех, кто был на полевой кухне. Но ну, это как крик вот в разрез с плачем. Потом, получается, выбежал уже в фойе и ну, увидел, что там вообще уже кошмар творился. То есть повсюду крики, кто просто кричит, кто кричит, помогите, кто еще что. И все полностью было вот задымлено, ну, в плане того, что поднялась пыль. Вообще поначалу видно почти не было. То есть и дышать было почти невозможно. Меня сразу позвали в зал. И зайдя туда, я увидел, что вот этот вот купол, который сверху, что он упал вот как раз сюда. А. Увидел, как тут уже все в обломках. Вот тут лежал мужчина, вот тут была женщина уже в возрасте. И вот тут вот бегал мужчина, просил помочь ему поднять плиту, потому что у него там и находилась дочка. Бегали, кричали, как бы в плиты. Я говорю, ну а смысл сейчас кричать? Ну вдруг то человека оглушил или еще что? Говорю, это надо время ждать. Ну как бы там женщина постояла еще полчаса, покричала, развернулась и ушла. Возвращаясь обратно в комнату, и в этот момент заходит вот как раз мой друг, а он на раздаче внизу был. Он стоял как просто напротив окна, вот ему чем не повезло, что ему ну, очень сильно посекло лицо. Ну, получается, порезала висок и нос порезала. Тут, да, женщина просто лежала, полностью вся в пыли, не шевелилась, но было видно, что живая. Я к ней подошел, поинтересовался, все ли у нее хорошо. Она сказала, что э, как бы все в порядке с ней и трогать ее не надо, то есть чтобы я ее не беспокоил оставил в, в покое. Mm -hmm. Ну, я побежал потом дальше искать, э, где еще можно помочь. Выбежал, вот тут постоял, посмотрел да. по сторонам, да. потому что вот тут были люди, тут были люди, там были люди, тут. И... и в этом зале все были целы? или кто-то был ранен, а, нет, тяжело вот ранен. В этой режиссерской была ранена девочка. В этой комнате да. прям. Да, потому что там были окна, получается, окна тоже взрывное вынесло, и ей щепка попала в, в артерию возле уха. Вот, и женщина тоже начала кричать, мол, помогите, надо как-то ее вытащить. А она без сознания лежала. Вот, вот эту женщину, ну, вот эту вот, которую вытянули. Тоже из-под обломков. Вот ее пока несли, а ей ногу очень сильно перебило, то есть она только на, на, на тканях, получается, просто висела. И мы ее пока несли, у нее нога отпала. Вот. А там была какая-то женщина, то есть она там в медикаментах разбиралась, э, то есть она бегала, уколы ставила. То есть, и тоже женщине это сделали, укол, чтобы не умерла от болевого шока, но не успели. Потом мы уже начали людей выносить. выносить и вот, и вот тут понад деревьями, то есть, мы выносили людей, уже те, которые были на центральном входе, те, кто сами передвигаться не могли, мы их оттуда выносили сюда. То есть подальше от драмтеатра. Поняли, что как бы, люди на холодной земле лежат. И я побежал обратно в драмтеатр за одеялами, ну, за, mm. за пледами, чтобы хоть что-то можно было подстелить. Полностью завалила полевую кухню и повсюду вот, раскидала. То есть, мне мне, чтобы вот пройти, мы вот тут, получается, скажем так базировались мне чтобы добраться сюда мне приходилось вот так вот окольными путями туда пройти uh -huh. потому что тут было все закидано брусами закидано то есть кусками стены а удалось кого-то спасти из полевой кухни никого mm -hmm. даже доставать смысла нету потому что ну там и вот просто плита на плите там вообще то есть даже просветов никаких не было В момент прилета, когда вот уже вот соседний двор полетел снаряд, мы вот тут, получается, располагались. Мы все сразу упали плашмяно на пол, прикрыли голову. Ну, а, ну даже было видно, как туда снаряд полетел. Оттуда, вот так вот, под углом, то есть сюда летело. А да я в драмтеатр потом еще трижды возвращался. Мне только потом объяснили, что я дурак, вообще даже не подумал о том, что может быть повторный прилет. Все стихийно пытались оттуда выбежать, ну то есть оттуда почти все ушли. Осталось только два человека там. Вот тут вот эта женщина, которая ну, вот тут лежала, сказала ее не трогать. И на втором этаже вот тут бабулечка одна сидела и тоже сказала, говорит, я тут останусь.